Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Маркет Камин. Это у нас выставочный зал при производстве. Тут у нас собираются новые камины и готовятся к отправке покупателям. Сегодня у нас очередной интересный камин. Большой, все как мы любим. Ширина 2 метра 24 сантиметра. Высота 85 сантиметров. Глубина 45 сантиметров. На улице ездит трактор, не обращайте внимания, снег чистит. Такой камин у нас есть на сайте и есть на YouTube канале, уже есть они. Но здесь очень интересный цвет, поэтому вот хотим вам показать. Это натуральный дубовый шпон, очень красивый, с такой красивой текстурой дерева. У нас используется в наших каминах только натуральный шпон, ни пленки, ни бумаги. На ощупь красивый, на вид красивый. Цвет средний дуб. Такой вот не сильно светлый, не сильно темный. У данного камина открываются дверки. В каминах серии Бельгии они открываются от нажатия. Внутри имеются полочки. И обратите внимание, даже внутренняя сторона дверок, даже внутри, даже задняя стенка, все сделано со шпоном. Это очень дорого и сложно в производстве, но выглядит роскошно. Здесь установлен очаг большой, 60 дюймов. Это примерно 1,46 сантиметров ширина самого очага. Там лежат дровишки за стеклом. Это не телевизор. Там настоящие как бы дровишечки. Муляж такой. Все объемное, красиво горит. Имеется в комплекте вот такой вот пульт. Можно включить звук потрескивания дровишек. Можно настраивать яркость пламени. Потускнее. Либо делать вот такие просто дровишки без огня. Такой вот ночничок. Также можно регулировать вот этой кнопочкой подсветку дров. Делать ее синюю, такую сине-красную. Либо есть режим, где она по очереди меняется сама собой. То есть современный светодиодный очаг со всякими регулировками. Естественно, есть функция обогрева. Вот этим градусником настраиваете обогрев. Вот там загорается дисплейчик. Поставили вот 24 градуса. И камин вот из этой вот решеточки начинает дуть теплым воздухом. Здесь установлен кварцевый обогреватель, который не сжигает кислород. Кому понравился данный камин, звоните, пишите. Сделаем в любом цвете, в любом размере. Все с вами обсудим. И сделаем. Только немножко подождать придется. Также напоминаю, что у нас на сайте есть, кроме нас, еще другие производители. Есть у нас Real Flame, есть компания Royal Flame, есть компания Dimplex. Скоро появится компания Interflame. У них тоже очень много интересных каминов. Мы не жадничаем, все выставляем на сайт, чтобы у покупателей была возможность выбора. Под заказ камины они не делают, но в наличии зато у них много чего. У нас любой каприз, но надо будет подождать. Не забудьте подписаться на канал. Подписчики помогают продвигать видео. Ждем ваши заказы.